Я как бы оно мне и как бы прийти где-то в эфир и вот именно обсудить. Вчера дочка моего друга звонила из-за границы. Ну, девочке 21 год. И она, ну, дядя Андрей, как бы, ну, она меня знала как бы как там, героя. Ну, так рассказывали. Был, дядя Андрей был ранен дважды, дядя Андрей защитник аэропорта, и тут вот, видит этот сюжет. Дядя Андрей, ну как вы так могли, как бы, вот, ну, я переживаю, я там могу вас понять, а вот как другие там, боюсь, они вот, не поймут. Вот я вот именно из-за Насти, вот как бы и хотел вот, объяснить. Вот. Если бы я как бы не был участником тех событий, скажем так, я и в аэропорту и опять же вот, в плену был, я, ну, там так красиво все, так, с такой жалостливой формой. Вот, они обсуждают там как бы с жалостью, мы жалеем как бы украинцев, что же они творят, куда же они идут. Вот. Но если бы это трошки не было как бы по-другому на самом деле. Как содержатся наши военные я по правде сказать не могу. Это та камера, где они находились или не та. Ну, наверняка я точно не могу сказать. Но у меня есть такое подозрение, что это как бы не совсем та камера, где они содержатся. Потому что она в подвальном помещении, а там как бы такие есть окна на улицу, такие вот, такое цокольное. Вот, Я могу сказать за свою камеру, там не то, что окон, там хотя бы там, не опускали даже вот, вот эту форточку, как бы. Опускали ее только, когда приносили пищу. А тут прям показывают, как с комфортом от Военнопленные находятся. Ну, я в этом сомневаюсь. Но я наверняка не точно не могу сказать. Я что видел, то видел. Что не видел, то не могу наверняка сказать. Но Настю, наверное, наверное впечатлили ваши слова в этом сюжете. Ну да, Настю, похоже, впечатлили мои слова. Но они тоже это все представили. Как бы я вот ну, по своей воле прошу прощения. Там. Ну, это как бы не все, что записано, это кусок, по правде сказать, они еще, может, даже так, ну, по-христиански поступили, потому что на самом деле там было намного больше. То есть меня выводят из камеры, заводят в комнату, <coughs> дают текст, распечатанный где-то на трех или на четырех листах. Там, значит, я, майор такой-то, я перешел на сторону ДНР с, такими, ну, с такой формулировкой, и дальше там от мы выполняем преступные приказы. Я говорю, я не буду это читать. Я говорю, ну они все в масках, как бы было. Я говорю, я же понимаю, что вы тоже, наверное, офицеры. Но, ну как офицеру такое вот прочитали? Как мне с этим жить? Ну, один такой, как бы, более может умный, второй больше молчал, но что-то как-то так выдавал какие-то фразы, не поговорил. Но он напрямую мне как бы угроз никто не угрожал. Но он такой, ну, такими косвенными он говорит, как он сказал, главное в этой фразе слово "жить". Я говорю, как я буду жить? Он говорит, главное в этой фразе слово "жить", как бы. Но говорю, вы же сами офицеры, как с этим жить? Он говорит, ну, бараку Обамы там тоже как бы, он тоже много что говорит, его там многие ненавидят, но он же живет. Я говорю, ну да я то при чем? Я говорю, я же не, не президент, как бы. США. Пытались? Второй? Нет, пытать никто не пытал я от что не было, то не было. Врать не буду. Но дают второй вариант, дают второй вариант прочитать. Я, я даже первый начал читать, я говорю, я не буду это читать. Нет, и читай, читай, как бы так. Дают говорю, второй вариант почитать. Читай, нет, какая мягче, я говорю. Но они говорят, ты вообще хочешь своих родных увидеть или нет? Но я так понимаю, что как бы уже вопрос стоит не, что они меня увидят, а именно что я их увижу. Я так понимаю, что тоже как бы уже угрожает уже как бы моим родным. А схема, я думаю, там довольно простая. Просто один звонок, приезжайте за сыном, там или брат, или жена, или мама, вот, приехать. А я так думаю, если уже приехали журналисты, я не знаю, там из России, там из Москвы, или куда они приехали, я думаю, если уже задались такой целью, то думаю, вот именно... Я-то понимал вообще, что они хотят. То есть они понимают, что я довольно известный, как бы военный здесь на Украине. И вот сделать как бы трошки противоположное. Я это прекрасно понимал. Думаю, если не задались этой целью, думаю, если кто-то будет, к примеру, из моих родных, я там, поверьте, там можно сказать все, что уже, что угодно, когда вот рядом кто-то будет. Ну, я выбрал, что не стал проверять, как бы родных уже, что они могут сделать. Ну, в принципе, это, это был второй текст, да, который они. они... Да, это был второй текст. Первый я же, я же, сказал там, я перешел на сторону ДНР, я, я не буду это читать. Они... Ну, тебя ждет там шурф шахты примерно такой, она. То есть...